ребята, сегодня мы расскажем, мы снимали 2 ролика, а теперь еще 3-й ролик про робот-пылесос. Мы сегодня будем распаковывать мойщик полов iLife сегодня. Опа! Вот его коробка, это вот сюда, и мы сейчас должны помыть пол. Так, вот. Надо его перевернуть. Вау! Посмотрите, какая картинка прикольная. Вау! Так, открываем. Мы тут видим инструкцию, еще что-то. Уже сразу появляется что-то на пути. Вот и зарядка от робота-пылесоса попадается. Его щеточки. Так, пульт управления. Батарейки для пульта управления. Открываем блок питания. Достаем, тут у нас уже лежит этот робот-пылесосик, робот-мойщик полов. Ого! Ого, какие у него маленькие колесики. Смотрите. Так, это у нас в сторону. О! У нас теперь есть и мойщик полов. Сравнение с предыдущей моделью, которая она мыла полы и чистила. 2 функции. А этой она прям побольше, но с размером меньше. И мы сейчас покажем предыдущую модель старую. Ой, вот. И смотрите, сколько меньше он. На вот такую. А давайте сравним их, как они помоют полы нам. А то, видите, грязно. Так, сейчас первое. Открываем вот этот сам бак. Как его там? Вот. Так, знаете, тут наливается чистая вода для мойки. А вот тут выливается грязная вода. Нальем воды сюда. Ой! Все, тут надо вытирать. Что там поднялся? Мне кажется, что поднялся чуть-чуть. Неправильно. А что-то неправильно, неровно. Чтобы его поставить, надо чуть-чуть помучиться. Заезжай. Сейчас, постойте. Запускаем. Смотри, мам, мою грязь уничтожил. Давайте сравним эти роботы-пылесосы. Старая модель как моет и пылесосит, а один, который просто моет. Давайте сравним. Начало идет. Вот. Вот это прям.
один убежал. Один убежал. А Эй, второй... подожди ты. Видишь? Космо, он только что объехал. Даже у него датчики, как и есть роботы-пылесосы LG, они тоже чувствуют это и не прикасаются. Значит, тут похоже как стол и с вазой. Если они толкнутся, ваза упадет на них. Или на пол, то будет вода. И потом это все надо уже убирать. А видите, он проезжает. Прям. Молодец. Но крутится и крутится на своем месте. Все? Все? Как финиш? Все уже? Все? А что так быстро? Не знаю. У нас уже чисто? Наверное, что-то не то. Я поставила наоборот. Ждем еще несколько минут. Ну, в принципе, довольно сухо. Сухо, но на свою базу. Эй. У этого нового робота-пылесоса есть маленький недостаток. Один маленький недостаток. Потому что надо вылить воду, а потом самостоятельно поставить его на зарядку. А этот автоматически ставится на зарядку. А есть еще один недостаток, потому что он не пролазит под родительскую кровать, а под мою пролазит. Неплохой робот-пылесос. Рекомендую, лучше, чем мыть руками пол. Всем пока!